Ты так любила яркие цветы, что по ним как бабочка порхала, и даря поклонникам мечты, сердце никому не обещала. Но ярко-красный огненный цветок ты сорвать однажды захотела, и опять как белый мотылек на его сияние полетела. Только сложится нелегко дружба пламени с мотыльком. Самба белого мотылька у открытого огонька, как бы тонкие